У нас э, на площади открытый развод перед усиленным патрулированием. 15 часов. Так. К усиленному патрулированию будут привлечены по городу э, прежде всего Национальной гвардии Украины, э, патрульная служба МВД в усиленном режиме, э, Академия МВД, э, Академия Национальной Гвардии и э, МЧС. Таким образом, с привлечением техники в ряде моментов мы привлекаем и легкую полувоенную технику. Я думаю, что мы покроем территорию города таким количеством патрульных, чтобы пресечь любые потенциальные нарушения. И главное, чтобы каждый житель Харькова убедился в том, что он защищен. Не значит, что террористы не будут вести так сказать, террористические атаки. Значит, что власть будет внимательной. Значит, что я обращаюсь к каждому, граждану, каждому гражданину Харькова быть внимательным и сообщать на телефонной горячей линии э, о подозрительных вещах, о чем-то, что происходит, что не вкладывается в обычный порядок вещей. В частности, э, такая линия работает сейчас, бигборды по городу висят, звоните. За дорученням міністра внутрішніх справ Арсен Борисовича Авакова було розроблено доручення і до цього патрулювання були залучені сили Національної гвардії України, як ви всі бачили на розводі, також курсанти Національного університету внутрішніх справ, також всі підрозділи, які базують на базі головного управління ХМУ. І головного управління це і спецпідрозділи, патрульна служба, а також особовий склад райвідділів міста Харкова. Ну, якщо ми залучаємо таку таку кількість особового складу, то всі розуміють, що кількість плотність нарядів на, в місті збільшиться. І, мабуть, обстановка, ми на це надіємося, що буде стабілізовано. Додатково залучаємо понад 100 працівників військовослужбовців національної гвардії і приблизно 250 курсантів і офіцерів університету внутрішніх справ. То це ви розумієте, що десь приблизно. порядка 100-150 нарядов будут додатковые. Вы, Это 980 сотрудников милиции. Каждый день? Всего каждый день, да. Это патрулирование на улице, уличные преступления, профилактика правонарушений, а также террористических актов. Происходят все-таки у нас еще взрывы, происходят тяжкие преступления. В связи с этим вызвано такое усиленное патрулирование. Это национальная гвардия, она будет задействована в основном в центральной части города. Довели требования министра внутренних дел об усилении бдительности, внимания по оставлению пакетов взрывчатых веществ, ну, в основном теракты. Ну и естественно установление лиц, которые могут быть подозреваются в сепаратизме, либо в терроризме. По технике, ну вы все видели, мы все максимально все автомобильные маршруты, все автомобили задействовали на патрулирование, включая, вы видели, и Державная служба охраны, ГАИ. Это все те подразделения, которые входят в план единой дислокации и работают на территории города Харьков. 70 автомобилей, это было, 90 человек выходила, которые на автопатрули, и 350 человек это выходили пешие наряды. Есть действительно на, территории, на базе городского управления, есть центр управления нарядами, где выведены видеокамеры, которые находятся на территории города Харькова. Мы сейчас работаем плотно с Триаланом которые нам предоставят доступ к их базе и значительно увеличим количество видеокамер, на которые мы сможем наблюдать.